Цього року на участь у конкурсі міні-проєктів від міської ради маріупольці подали майже 1000 заявок. Проте комісія відібрала найцікавіші – їх трохи більше 300 на загальну суму 25 мільйонів гривень. Найбільше людей цікавлять ремонти під'їздів, благоустрій приватного сектору, дитячих спортивних майданчиків та закладів соціальної сфери. Мега популярное направление – это энергоэффективное направление, которое связано с текущим ремонтом системы отопления, системы водоотведения и электроснабжения. С 2018 года, когда мы вышли на самообеспечение, за этот период времени мы поменяли окна на пластиковые в подъездах и мы заменили электрические сети. Нам город сделал капитальный ремонт крыши и уютный двор. Программы работают, и мы ими пользуемся. Благодарны за это городу. За свои деньги мы бы это ничего не сделали.